dragi prijatelji, poštovani sugrađani, imam zaista izuzetnu čast da u ime građana opština Zvečan, Zubin Potok, Leposavić, Kosovska Mitrovica, pozdravim ambasadora Ruske Federacije u Srbiji, gospodina Aleksandra Konuzina, da pozdravim predstavnike Ministarstva za vanredne situacije Federacije Republike Rusije, da pozdravim ove vozače koji su 3 dana i 3 noći bez ikakvog razloga protivpravno bili od strane Euleksa blokirani na administrativnom prelazu, ali uprko svemu oni su prevalivši hiljade kilometara ipak uspeli da dođu na Kosovo i Metohiju u južnu srpsku pokrajinu i da dostave humanitarnu pomoć srpskom narodu. Ovo je zaista prilika da se svima njima, a pre svega predsedniku, premijeru, rukovodstvu Ruske Federacije, ruskom narodu, zahvalimo na ovoj humanitarnoj pomoći koja je pre svega potrebna za mnoge interno raseljena lica koja se nažalost i posle 12 godina od dolaska misije Ujedinjenih nacija na Kosovo i Metohiji nisu vratili svojim kućama. Ova je pomoć sigurno i dobrodošla za mnoge hiljade ljudi koji su 99. godine proterani sa svojih radnih mesta od strane Albanaca i tako postali socijalni slučajevi. Ali više od ove humanitarne pomoći nama znači podrška koja nam dolazi od bratskog naroda iz Rusije, podrška da ostanemo na svojoj vekovnoj zemlji. I ovo je prilika zaista da se svima njima zahvalimo, kao što rekoh, da se zahvalimo i predstavnicima Ministarstva za vanredne situacije Rusije koji su u svojim kabinama proveli 3 noći. Da se zahvalim i šefu Ruske kancelarije iz Prištine, gospodinu Šugorovu. Ali pre svega da se svi zahvalimo njegove ekscelenciji, ambasadoru Aleksandru Konuzinu, gospodinu koji je svih ovih dana bio i sa svojim ljudima, ali i sa građanima Severnog Kosmeta. Još jednom vam na svemu hvala i dobrodošli. Dragi srpski druzija, dragi srpski prijatelji, я со своей стороны хочу поздравить всех вас с успешным завершением гуманитарной операции. Со своей стороны желаю бы да честитам вам всем успешный завершение гуманитарной операции. Гуманитарный конвой, направленный в Сербию по решению президента России Дмитрия Медведева прошел 1000 километров. Гуманитарная колонна, которая была упущена овде прямо отлуце председника Русской Федерации Дмитрия Медведева, превалила 1000 километров. Колонна прошла европейскую часть России, Украину, Румынию, Сербию. Колонна я прошла преко европского дела Русской Федерации, Украины, Румынии и Сербии. Везде ей оказывали помощь. Свуда я добила помощь. Когда колонна проходила через центральную Сербию, сербы вдоль дорог приветствовали ее. Kad se kolona kretala preko centralne Srbije, Srbi duž puteva su pozdravljali kolonu. I toliko kada ona podašla k administrativnoj liniji Kosova. I samo kad je ona bude stigla do administrativne linije Kosova. Jo odviženje je bilo blokirano. Kretanje kolona je bilo blokirano. Мы из-за этого потеряли время. Zbog toga izgubili smo vreme. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в нахождении решения, которое позволило продолжить движение.
Želim zahvaliti svima koji su učestvovali u pronalasku rešenja koje je omogućilo dalje kretanje. В первую очередь хочу поблагодарить руководителей общин Северного Косово. Pre svega želio bih zahvaliti rukovodiocima opština na severu Kosova. Мы прекрасно знаем, какая обстановка на этой территории. Jako dobro znamo kakvo je stanje na ovoj teritoriji. Мы знаем, как вам живется. Znamo kako vi živete. Мы знаем, какие чувства вы испытываете. Знамо какви осећаје ви имате. И мы благодарны за то трудное решение, которое руководители общин приняли, чтобы мы смогли дойти до конечного пункта. И захвални смо на тешкој одлуци коју су донали руководиоце општина да бисмо могли стићи до овог одредишта. Я хочу поблагодарить жителей Косово и Метохии за ту симпатию, которую они проявляли к участникам гуманитарного конвоя. Желим захвалити становницама Косово и Метохии, кои су пружили добродошлицу участницама колоны. На переходе Ярине к нам приходило много простых сербов. На прелазу Ярине долазило, як од нас, пуно обичних серба. Они приносили нам свое угощение. Они су нас частили. Они приходили приветствовать нас. Поздравляли нас. Они приходили разговаривать с нами. Долазили сюда поразговаривать с нами. Мы почувствовали то огромное тепло, которое сербы испытывают в отношении русских. Осетили смо велику топлину, кою Сербия осечу према русима. И мы, в свою очередь, такие же теплые чувства испытываем ко всем сербам. И мы исто тако осечимо исто топле осечаје према Србима. Мы надеемся, что та гуманитарная помощь, которая доставлена в Косово, поможет вам. Надамо се, да, она гуманитарная помощь, која је испоручена на Косово, че вам помочи. Поможет вам отстаивать ваши законные права. Она че помочи вам да штитите ваше легитимное право. Поможет вам противостоять противозаконию и силе, которая используется против вас. То че помочи вам да се супротставите незаконским радням и силе, кое я искорищено против вас. Можете быть уверены, в России все время следят за тем, что происходит в Косово. Можете быть и сигурни, у Руси се помно прати оно, что се дешало на Косово. И Россия всегда будет вместе с вами. Русия че увек бити уз вас. Россия будет всегда рядом с сербами. Русия че увек бити уз серба. Хвала вам. Хвала.